Здравствуйте! День рождения – это ежегодный дар, данный человеку для того, чтобы порадоваться любви и расположению, которое питают к нему родные, близкие и друзья. И сегодня я вместе с вами и надеюсь, что вы поддержите меня за мое твердое заявление, что сегодняшний наш праздник всем нам очень дорог. И если вы со мной согласны, то одарите своими теплыми аплодисментами нашего дорогого именинника. Дорогой мой Илья, от имени всех наших родных и друзей хочется сказать, пусть долго идут дни твоей жизни, и пусть всегда будет твоя любовь и расположение к нам. Желаю тебе, чтобы все твои трудности открывали дорогу к счастью. Пусть и дальше расцветают твои душевные качества, ибо ты умеешь спокойно и приветливо отвечать на сложнейшие вопросы, которые ставит перед нами жизнь. Друзья, мой Илюша обладает редким талантом стойко встречать трудности и с благодарностью принимать те радости, которые посылает судьба. Илюша, дай Бог, чтобы ты радовал своей жизненной силой. Пусть и дальше в твоих глазах светилось солнце, чтобы озарять светом других. Я знаю, Илюшенька, что ты носишь солнце в себе, и впредь эти солнечные лучи твоего сердца будут сопровождать все дороги твоей жизни. И сегодня я с гордостью хочу воскликнуть: да здравствует наш дорогой именинник Илья Михайлович Михайлов! Информация для гостей сегодняшнего замечательного праздника. Герой нашего времени – Илья, Илюша Михайлович Михайлов. В переводе с древнееврейского означает «Божья сила», «крепость». Он родился под знаком стрельца. Стрелец мудр, устремлен ввысь, но крепко стоит на земле. Правящая планета стрельца – Юпитер. Это планета удачи, успеха, славы, благосостояния. Символ кентавра, целящийся в неведомое. Пожелаем же нашему имениннику попасть в свою цель. Любимые блюда. Все блюда вкусно приготовленные только супругой Изабеллой. И как сказал один мудрец, мужество идет рядом с мягкостью характера. Эти слова в полной мере относятся к нашему юбиляру. Женат. Владеет 5 иностранными языками. Окружен любовью своих детей, особенно 6 внучками. Ждет не дождется рождения долгожданного внука и надеется, что его дети вскоре постараются подарить продолжателя рода семьи Михайловых. Увлекается классической литературой, эстрадой, особенно песни Микаэля Таравердиева из кинофильма «17 мгновений весны». У каждого мгновенья свой резон, свои колокола, своя отметина. Мгновенья раздают, кому позор, кому бесславие, а кому бессмертие. Из крохотных мгновений соткан дождь, течет с небес вода обыкновенная. И ты порой почти полжизни ждешь, когда оно придет.
твое мгновение. А также песни Александра Зацепина из кинофильма «Земля Санникова». Вечный покой сердце вряд ли обрадует. Вечный покой для седых пирамид. А для звезды, что сорвалась и падает, есть только миг, ослепительный миг. А для звезды, что сорвалась и падает, есть только миг, ослепительный миг. Наизусть цитирует фрагменты из книги Теодора Драйзера «Финансист». Ненавидит обман, предательство, особенно презирает сплетни в нашей общине. Илья считает себя счастливым человеком, потому что все жизненные трудности он преодолевал сам. На вопрос, что такое любовь, Илья всегда отвечает: «Любовь – это искренность, нежность, обаяние, вдохновение, душевная гармония своей любимой женщины. Трудоголик, бизнесмен, мечтает построить улицу по имени Вдохновение, и чтобы на этой улице рядом расположились киноконцертный зал, кинотеатр и театр драмы и комедии. Добрый, великодушный и вместе с этим очень надежный, отличный семьянин, любящий папа, заботливый дедушка, верный супруг и преданный друг». Основной девиз Ильи Михайлова – творить добро и только добро. Пусть хранит Бог нашего юбиляра от тысяч тревог. Дай счастья и мудрости света. День рождения супруга отмечаем за столом. Я, его жена-подруга, рассказать хочу о нем. Не страшны ни зноб, ни стужа, потрясения смутных лет. За плечом родного мужа не боюсь ни взгод и бед. С ним легко идти по свету, на вопрос найти ответ. Лучше в мире мужа нету, и мужчины тоже нет. Илюшенька, мой родной, ты дорогой для меня человек, любящий, верный, надежный супруг. Пусть будет долгим и ярким твой век, мой самый лучший и преданный друг. Я благодарна за встречу судьбе, рада ценить и заботиться вновь. Счастья, здоровья желаю тебе, снова дарю теплоту и любовь. Дорогой Илья Михайлович, позвольте от имени моей семьи, сестер, прочитать свое стихотворение, которое мы посвятили вам. Кипит работа повседневно, но вот среди обычных дней вдруг наступает день рождения, чудесный праздник, юбилей. Хотим вам пожелать удачи, успехов в жизни, ярких дел, чтоб вы с улыбкой не иначе встречали каждый новый день. Пусть годы идут, голова сидеет, внуки растут, а душа молодеет. Пусть Изабеллой полнится ваш дом, за чуткое сердце вам низкий поклон. Много праздников хороших есть для радости людей. Самый яркий и приятный, несомненно, юбилей. Илюшенька, родной ты мой человек, будь всегда красивым, ладным, деликатен будь и прост. За тебя, мой ненаглядный, мы подымаем этот тост. Happy birthday! С днем рождения, наш дорогой Илья! Подними глаза в рождественское небо, загадай все то, о чем мечтаешь ты. В жизни до тебя я так счастлив не был,
для тебя одной. Их так любишь ты, эти белые цветы. Я люблю тебя до слез, каждый вдох, как первый раз, без толпы красивых фраз. Это облака из роз, лепестками белых роз. Наше ложе застелю. Я люблю тебя до слез, без ума люблю. Белизной твоей, манящей белой кожи, красотой твоих божественных волос. Восхищаюсь я, ты мне всего дороже. Все у нас с тобой только началось. Я люблю тебя до слез. Я люблю тебя до слез, каждый вздох, как первый раз, без толпы красивых фраз. Это облако из роз, лепестками белых роз. Наше ложе застелю. Я люблю тебя до слез, без ума люблю. Фраз, это облака из роз, и лепестками белых роз. Я наше ложе заселю. Я люблю тебя до слез. Без ума люблю, я люблю тебя до слез, без ума люблю. Моя любимая Белочка, конечно, я к этому дню шел очень долго. Тебе спасибо за искреннее отношение ко мне, за твою поддержку меня, дорогая. Вся наша жизнь будет впереди. Сколько нам суждено, столько будем жить вместе. Я очень хочу, чтобы у нас всегда было только искреннее друг к другу отношение. Счастье мужчины зависит от тебя, от женщины. Я сказал, обещал тебе, сделаю самой счастливой женщиной планеты. Спасибо тебе, дорогая. Люблю. Целую, обнимаю. Без ума.